Это жирные продукты, масло, молочный жир, прорционированный молочный жир, сгущенные продукты и жидкие сливки. На сегодняшний день предприятие не полностью загружено. То есть сегодня мы перерабатываем порядка 400-420 тонн в сутки молока, средняя цифра. Но, безусловно, сейчас переживаем достаточно тяжелые времена, и это связано как с ситуацией в нашей стране с инфляцией. С валютными колебаниями доллара и евро, позволяет расширен в поставках молочных фабрикатов для производства кондитерских изделий. Уже несколько месяцев экспортируем продукты в различные страны мира. На сегодняшний день мы на стадии завершения получения сертификатов СОИ ХАСП. И это позволит нам упрочить наши позиции. Работаем мы с ведущими мировыми трейдерами. Но очень надеемся, что пройдем в этом году процедуру получения евро-номера. зависит от того, какой конкретный продукт каждое предприятие выпускает. И если у нас, скажем так, будет соответствие европейским требованиям нашей продукции, да, если у нас будет квота у нашей страны достаточно для того, чтобы заявить о себе, я думаю, что наш товар будет конкурентоспособен. То есть при условии соблюдение всех требований качества. Я думаю, что вот в данной, в данной ситуации как раз э, высокий курс гривны по отношению к доллару да, позволяет нам иметь конкурентную цену в валюте. И вот этим сейчас как раз, я думаю, надо воспользоваться. Какие сегменты рынка, Оксана? Это це будет сухое молоко? На что ну, мы в... можем рассчитывать? В первую буде... очередь, я думаю, это, конечно, сухие продукты и для нас, як для предприятия, которое не производит на молочну продукцію, продукцію конечного потребителя, це в первую очередь сухі продукти, это молочний жир, масло. Угу. Чи можна стверджувати, стверджувати, що ціна на молоко, яке прогнозують в лютому, знову ж таки підвищиться, буде знову ж таки впливати на зменшення обсягів, зокрема переробки, зокрема вашим підприємствам. Чи така, спостерігається така ситуація сьогодні? Я думаю, что исходя из того, как сегодня повысились цены на все составляющие себестоимости при производстве молока, и мы отлично знаем эти цифры, поскольку э, также имеем собственную ферму и прекрасно понимаем ее себестоимость и понимаем, ну, на какой грани сегодня балансирует производитель молока ферма для того, чтобы хотя бы выживать. И, ну, на мой взгляд, другого выхода не будет, кроме как поднятия этой цены, потому что... Ну, на сегодняшний день большая часть себестоимости фермера, да, который работает, казалось бы, на украинской земле, это еврозависимая себестоимость, еврозависимые статьи. Это и топливо, и удобрение, это запчасти для техники и многое другое. Поэтому, наверное, такая цена даже с переходом, называемый весенний-летний сезон, высокий сезон, когда молока прибавляется, да, и обычно цена всегда снижается, я не думаю, что она может снизиться. В лучшем случае она останется на таком уровне, но я думаю, что, скорее всего, она должна расти, иначе просто фермер вынужден будет сокращать свои объемы производства, либо полностью отказываться от производства молока. Многие фермеры заявляют уже о том, что они готовы вырезать стадо. И это, к сожалению, мне кажется, будет самой главной катастрофой. То есть нас уже не будет волновать ни европейский рынок, ничего другого, если мы не сможем иметь нормальное сырье. Это бабушка будет сидеть. Ж она пришла. Добрый день. Ну, так. Ну, граждане, скоро расскажем, покажем. Я предлагаю сейчас пройтись, так сказать по технологическому циклу, посмотреть. Я по ходу буду рассказывать и дикшунь все вопросы. Которые... А да, молока получается Ну, у нас средний надой составляет на сегодняшний день температура, объем и коллеги, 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 Це питання пов'язане з тваринництвом, молочним тваринництвом, тому що ми бачимо підприємства, які мають велику можливість не просто в рази збільшувати потужність роботи, а саме буде питання пов'язане з сировиною, і на даний момент питання закупівлі молока, молока становиться менше і менше. І питання будуть у цій галузі, це також асоціаціям, якщо дивитися, чим можливо нам як державі допомогти. Сьогодні уряд продукує таку думку стосовно до кінця року сільгосвіровника вивести на європейські ринки. Наскільки сьогодні у нас там готові, чекають, і наскільки ми готові сьогодні представити свої молочну м'ясо молочну продукцію? Ви знаєте, з такими підприємствами, як я сьогодні бачу в, Вінниць, в Вінницькому регіоні, ми можемо виходити і на європейські ринки, і на китайські, і на азійські. Ну, наші вже колеги вже працюють активно з азіатськими ринками, африканськими ринками. Тому ми вже працюємо дуже активно і, наприклад. Ми були сьогодні на виробництві молочного по молоку, і вони проходять в цьому році вже і ХАСП, і інші міжнародні сертифікації. для таких підприємств не страшне зовнішня конкуренція. Взагалі. От, я був знаєте, в чотирьох районах загрупував, це мене четвертий регіон, І я в кожному регіоні бачу підприємства, які відповідають вже європейським стандартам. Я думаю, що наша мета відкрити в цьому році ринки молочних продуктів, м'яса, синини, яловични це реалістична задача. More would be. Тоже, если на доброго пишется аренда